канале Фикарки Гора, точнее Роги. И в последние дни на Роге было слишком много экстремалов, и они много кому понравились. И видео с животными тоже. И вот, раз экстремал хорошая идея, я постараюсь пройти вот этот мост. До самого конца. Вы думаете, что это изи, он даже не провалится. Приезжайте сюда сами. Нашу дачу. Во-первых, он очень скользкий. Я первый раз, когда по нему проходил, вообще чуть не поскользнулся. Я сейчас по нему пройти не могу. Но вы все меняете. Просто на Роге больше просмотров, но меньше подписчиков. Погнали! Скоро где-то будет скользко. О, вот тут скользит. Я на льду. Это же горка. Я никогда не проходила. Тут опять скользко. Тут опять скользко, Редь. Идемте. Тогда дайте камеру мне. Дайте. Дайте. Очень хорошо. Если меня не видно, попробуйте приблизить. Я пойду туда. Если меня не видно, приближайте. Там болото какое-то. Какое-то болото, а еще я там увидел какую-то нору. Там эта нора глубиной где-то там. Сейчас. Ой. Там была такая нора. Она была вот такой вот где-то глубиной. И там где-то там заполнена водой. Я там дальше не видел. Но еще я увидел какой-то там туннель. Я не видел, потому что он как раз какими-то зарослями. Но если подойти, то его легко видеть. Дайте мне камеру, если вы это. Давайте я. Знаем, где он. Если вы хотите со мной пойти, то давайте камеру. Посмотреть, но если я приду сюда со своим телефоном, вам это удастся посмотреть. А пока, по следам,